А раз изображение человека, значит, это Сталин. Единственное, до сих пор не пойму, при чем тут беконный откорм свиньи. Зараза ко мне пристала. В художественной школе, конечно, детей, не то чтобы портит, но подрезает им крылья. Среди нас оказался Сиксут, что он шпион или еще кто-то такое читает, вот по этому книге на посту. Взносы не платил целый год. На меня сразу завели дело. Русское искусство не такое уж и провинциальное. А что вставлять в контекст, если ты с памятником не договорился? Либо ты отечество защищаешь, либо в усадьбе отдыхаешь. Поместил черный квадрат как икону в угол. Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас на канале Руйнесанс. Сегодня у меня в гостях замечательный русский искусствовед, профессор МГУ имени Ломоносова Андрей Александрович Карев. Добрый день, Андрей Александрович. Добрый день. Добрый день, да. Добрый Спасибо, день, что да. пришли к нам. Да. Я по традиции всегда начинаю беседу с биографии, с пути в профессию. И первый вопрос такой: как начался ваш путь в искусствоведении? Начался ли он с того, что вы сами занимались живописью, рисовали ли вы? Можете рассказать об этом? Ну, как в свое время сказал дедушка Фрейд, и многие теперь повторяют, что все мы родом из детства, естественно. И я теперь, не теперь, а уже когда стал повзрослее, и когда уже после 50, так сказать, стал замечать, что многое в детстве было своего рода знаками вот такого Божьего провидения, что ли, провидения, что касается и профессии, и, скажем, обучения в Московском университете. Да, и то, что вообще попал в Москву, поскольку родился я в Пскове, где отец разминировал минные поля, а потом переехали в город Грозный. Как вы понимаете, путь не маленький. В те времена пересадка была обязательно в Москве. И вот первые мои воспоминания — это именно о Москве. Потому что я увидел... Сколько лет? Это было... Вот я не мог вспоминал я последние дни, хотел уточнить, но уточнить не у кого сейчас, это было в районе 3 лет. Именно поскольку я в 50-м году родился, то это был ведь год смерти Сталина. И это тоже какой-то наложило отпечаток на атмосферу, которую вот как ребенок я прочувствовал, но не понимал, что это. Так вот, Москва, конечно, сразу произвела сильное впечатление, но даже вокзал. И я увидел очень красивую вывеску, которую никогда не видел, черная с золотом. Ну и, соответственно, здесь происходит то, что происходит в хорошей литературе, да в любой литературе такая вот путаница, кви-про-кво. Я-то интересовался конкретно, что это за вещь, а родители поняли, что я интересуюсь вот всем вот этим. И сказали: это Москва. И у меня в голове засело, что вот вывеска — это Москва. И я потом везде, соответственно, приставал к ним и говорил: это Москва. Да нет, это же не Москва, это уже Грозный. А я-то смотрю на вывеску похожую. И то же самое произошло с портретом Сталина. Был большой портрет Сталина, не знаю, на каком вокзале, очевидно, из Пскова, наверное, на Ленинградском. И поскольку я впервые увидел такое большое изображение человека, я спросил, что это, кто это. Мне сказали: так вот, это Сталин. И все, у меня все связалось. А раз изображение человека, значит, это Сталин. И потом бабушка моя богомольная, которая была неграмотной крестьянкой, в общем, неграмотной до конца своих дней, она умерла в 92 года, она водила меня в церковь. В Грозном была единственная церковь, она была далеко от того дома, где мы жили, но все равно первое время ездили, и первое время она ездила со мной, потому что родители работали, она меня растила и воспитывала. И когда я первый раз попал в церковь, я увидел множество ликов. И я у бабушки громко спрашиваю, говорю: бабушка, это Сталин? Она: да тихо ты, молчи, это не Сталин, это там вот
Святой Никола, там еще что-то такое. А я через некоторое время опять дергаю ее за руку, говорю: бабушка, это Сталин, там служба идет. И вот у меня так засело, что если это изображение, то это не иначе, как Сталин. И, видимо, это был такой вот знак того, что я буду заниматься портретом. Я так это понял, в общем-то. А что касается университета, то жили очень скудно. Сначала в собственном доме его строили, и вот все представляют 50-е годы эту ситуацию. Переехали, там мебель первоначально была в виде ящиков фанерных там, и так далее, ну какие-то табуретки были, все такое. Вот, книг вообще не было, детских книг тем более. Потом постепенно стало это все собираться. Ну и как ребенка развлекать по-разному. А тут вот диафильмы попались отцу, и он решил, что это очень хорошо. Такой вот... А тогда телевизоров тоже еще не было. Во всяком случае у нас в доме. И он купил мне, видимо, после зарплаты там 6 или 7 вот этих вот катушечек. Причем там все было, полный набор, там были рисованные диафильмы, сказки, какие-то поучительные истории о животных, Бианки. Был черно-белый фильм «Беконный откорм свиней», как сейчас помню, и фильм об университете, черно-белый, который, конечно, ребенка там 6 лет, нет, даже меньше, какой 6, скорее всего 5 лет, ну, никак не мог интересовать особенно. А потом я его постоянно пересматривал, мне заинтересовали башни, мне заинтересовали часы, барометр на этих башнях и все такое прочее. И возник какой-то вот такой вот образ, ну, действительно, храма науки, ну, по-детски понятое. Да. А потом я сообразил, это тоже был ведь знак своего рода, да, потому что я думал, почему? Единственное, до сих пор не пойму, при чем тут беконный откорм свиней. Потом остался... Это был какой-то научно-популярный, да? Да, научно-популярный, да. Для ребенка, конечно, это замечательная тема. Но отец был очень талантливым человеком, он рисовал. Он рисовал и делал копии, как это было принято у художников, вот таких любителей. Делал копии, причем копии делал маслом на холсте, и у него их накопилось там с десяток. Он их возил, ну, вместе с нами они ездили, и он хотел даже и по этому пути пойти. И в Грозненский фонд, мы его называли фонд, но это такие были мастерские художественного фонда РСФСР. И он туда сложил их в мешок, он потом рассказывал это, я-то не знал, еще маленький был. Он туда это отвез, им показал, но они сказали: вы любитель, так, а нам нужны профессионалы и все такое прочее. И он это дело забросил. Любить, то есть он сам научился, да? Он ну да, сам, абсолютно сам. Да, он нигде, ни в каких студиях, нигде не обучался. Вот сам это все сделал. Ну, какие там, Брюлов был, там Саврасов, грачи прилетели, Хруцкий натюрморт был. Но это потом уже все они сохранились осознал. К сожалению, нет, потому что пошел ряд переездов в одно место, в другое, и постепенно они обветшали. И были вы не помните, насколько они были вот, ну, похожими, скажем так? Они были довольно похожими, да, довольно похожими. Ну, я, во всяком случае, узнавал, когда пошел. Ну и, соответственно, вот это вот, видимо, зараза ко мне пристала. Я тоже хотел рисовать, хотя при мне отец их уже не писал. Но он так что-то рисовал в блокноте или для меня что-то такое рисовал, но не писал. Но, видимо, что-то в голове у ребенка застряло. И меня тянуло ко всем художникам, которые писали этюды. На то я подходил, смотрел внимательно, в отличие от других детей, не уходил. А довольно долго стоял и смотрел, мне интересно было, как это все, так сказать, возникает на холсте. И, ну, как любые дети, рисовал. Рисовал, и, соответственно, вот, меня поощряли, потом я показывал все гостям, навязывал им свои рисунки и все такое прочее.
И когда я уже был в 5 классе, отец сказал, ну, знаешь что, тебе надо уже что-то выбирать. Вот что ты хочешь, чем ты хочешь заниматься. А жили мы на окраине Грозного, в общем-то. А я говорю, я хочу рисовать. Хочешь рисовать? Значит, поезжай сам. Да? Это сколько было мне в 5 классе? 12, там, 13. Я поехал сам. Ну, я знал, где находится Дворец пионеров в центре, на центральной площади. Спросил, где кружок рисования, и пришел. А это было здание 50-х годов с огромными дверями. Новое здание. Новое здание, да, с огромными дверями. Эти двери открыл, значит, туда просунулся, тихо-тихо, спрашиваю, преподаватель, который потом стал моим преподавателем в художественной школе, Георгий Юрьевич Янаков, греческого происхождения, он говорит, ну заходи, мальчик. И смотрит, я смотрю, он смотрит, кто там за мной. Ну типа, где родители? А где, говорит, ты один, что ли, пришел? Я говорю, да, один. Ну хорошо, а что ты ходишь? Ну я то да сё, и стал ходить, ездить в этот кружок. Ну потом отец появился, конечно, ему было интересно знать, куда я попал. Вот. И Георгий Юрьевич через некоторое время сказал, ну а может ты хочешь в художественную школу? И нас он от 3 оттуда выдернул с грядки вот этой. И мы сдавали вместе со всеми экзамены после 1, так сказать, класса. Как бы мы 1 класс уже прошли там, а вот здесь после 1 класса. Ну, конечно, получили твердые 3, но 3. Ну, удовлетворительно, да. Да, и, соответственно, учеба в детской школе художественной у меня началась с 2 класса. И там уже все, уже школа моя, а это была школа на предпоследнем месте по успеваемости в городе Грозном. Это я потом узнал, когда вы меня спрашивали, взрослые, я уже взрослый был, в какой школе я учился. Я говорю, в этой, человек в Горано работал. Говорит, ну это школа вот такая. Единственное, они говорят, там спорт на высоте, и там эти самые выигрывают эстафеты. А я сам бегал в этих эстафетах. Вот, так что вот такая была школа, и я без сожаления совершенно с ней расстался. Ну, осталось там человек 5 одноклассников, с которыми я потом встречался. Сейчас, к сожалению, именно к сожалению, вот, эти встречи прервались, тем более после известных событий. Но я туда, родители оттуда уехали, я туда не, естественно, после 94 года не был. Последняя моя поездка была в 94 году тогда. Вот, но потом случилась эта беда грозненская, и причем мама заболела, у нее был инсульт, отец за ней ухаживал, там боевые действия. Кстати сказать, он потом мне наговорил все на диктофон, и даже опубликовали это там в журнале и московских новостях. Вот тогда она была на высоте. А вот эти вот свои воспоминания, которые я назвал «Воспоминания о Грозном». Ну, они приняли это название. Вот. Ну, это, конечно, кошмар. И, конечно, это вот привело к тому, что мама, хотя они приехали сюда, выезжали из Грозного на бронетранспортере во Владикавказ, ну а потом вот сюда доехали, жили тут в Балашихе, и мама там умерла. Но отец прожил после нее еще 20 лет, так что после 95-го года почти 20. Так что такая судьба родителей. Ну и после этого, естественно, уже были ясны перспективы, потому что выпускники нашей художественной школы поступали в художественное училище, прежде всего Краснодарское. Угу. Такая сложилась, да? Да. Нет, ближайшая, кстати сказать, Махачкале. Но почему-то вот у нас такая образовалась традиция, ну, что, зачем традицию нарушать? И, соответственно, я туда нацелился.
После 8 класса, ну, кроме родителей, которые, понятно, сразу 15 лет человеку, он едет куда-то один, и что он там будет делать, как он там будет жить и все такое прочее. Напряглись, ну и, честно сказать, преподаватели, школа-то была понятно какая, и там стать хорошим учеником ничего не стоило. И преподаватели говорили: ну куда ты едешь? Вот учительница по истории мне говорила: ты заверши школу, у тебя хорошие показатели, ты можешь с медалью быть, и поступишь потом в нефтяной институт. Это самый такой был престижный вуз в Грозном. Ну, собственно, там и было 2 вуза, он и педагогический. И потом, если хочешь, пожалуйста, рисуй. Будешь хоть художником, хоть кем, но у тебя будет типа профессия. Ну, а что я мог ответить? Говорю, главное, чтобы родители отпустили. А родитель сказал: если не поступишь, будешь заканчивать 10 классов. То есть не будешь пробовать 9 там и так далее. Ну, я понял, что мне надо просто вот вгрызться в это дело и поступить. И я действительно проскочил и вот чуть ли не на последней площадке последнего вагона. Вот. Хотя подготовка вроде была хорошая, но это еще и счастье, и все такое прочее. Вот. Ну, счастье выпало, поступил на вечернее, правда, отделение, но тут уже соображения большого не надо. Мне тогда даже еще и 16 не было. Вот. Поэтому я пошел к директору и сказал: как, я должен работать на вечернем? А кто же меня возьмет на работу в таком возрасте? Да? Детский труд у нас не особенно в почете. Хотя можно было, наверное, но меня сразу перевели на дневное. Тут же. Но это было именно живописи, да, отделение? Там было 2 отделения. Отделение живописи, и оно было одновременно педагогическим. И 2-е отделение декоративно-прикладное. Я поступал на декоративно-прикладное. Ну, потом менял, как говорится, направление от... Ну, разные были причины. В том числе хотелось вот именно живописью заняться и все такое прочее. И я переводился на другое отделение. Поэтому 2 года я проучился на декоративно-прикладном и 2 года на живописном. Познал и то, и другое, и понял, что живописный факультет не для меня вот в этой академической нише, так сказать. А там, как вот Валентин, с которым я познакомился, уже в первый день учебы, а он был видным, таким очень красивым парнем, сильным, и он колол орехи грецкие. Просто сидел, колол орехи, показывал силу своих рук. Руками? Да, руками. Даже одной рукой он там что-то такое делал. И сразу стал заметен. Ну, мы подружились, и мы стали... Валентин, вот это автор, да? Да, автор. Работы. Вот. Который здесь в виде Арлекина. Валентин здесь изобразил, это уже было на старших курсах, Галищев, Валентин Галищев. Он изобразил себя здесь Арлекином, он сразу узнаваем. Меня посадил в центре самого высокого, вот такого лопоухого с длинной шеей. Еще нашего друга Николая Вострикова, Вильгельма Шенрока, он сделал Пьеро и посадил на берегу Затона, который все знают в Краснодаре. Туда часто мы на этюды ходили. И вот в таком варианте сезонизма все это изобразил, и даже на выставку это все было отправлено. Ну и тут вот видно, что это вне существующей тогда академической традиции, которая, как я считаю, в художественной школе, конечно, детей, ну, не то чтобы портит, но подрезает им крылья. Потому что предполагается прежде всего грамотность, а потом уже воображение. А для детей все-таки важнее развивать воображение, и дальше вот как-то это надо пускать в русло
уже взрослого творчества. И нас поэтому называли формалистами. А вы в каком стиле писали? Я тоже Сезанн у нас был вот, в почете. Да, только я больше натюрморты делал. Вот. И даже один натюрморт выставил, который, ну и наши работы посмотрел старший курсник один, такой грамотный, Сергей Подалкин, который, так сказать, был источником вот, знаний, не учитель по истории искусства, а именно он, а такого рода искусстве. Он все это посмотрел и сказал, ну, всем тройки. И так оно и получилось. Ну, хорошо не двойки. Да, так что, это были ваши самые два близких друга, да? В то время? Или, ну, нет, была именно троица такая, только был вот Галищев, Кадочников и я. Кадочников Вячеслав Андреевич, он, слава богу, жив, он постарше немножко нас, но он первый к этому подключился и, собственно, нас заразил. Мы потом даже жили вместе на квартире. Потом он, не закончив училище, в вечерней школе получил аттестат и поступил в Строгановку. Закончил Строгановку и там потом работал в Зеленограде дизайнером по вот, там, технических каких-то всяких разных дел, цехов, вот, всего такого прочего. Как раз прикладное. Как раз прикладное искусство, да. А вот когда он ушел, мы перевелись на живописное отделение, но там была атмосфера очень такая неинтересная. И ребята нам не нравились, и то, что вот прижимали, как нужно делать, и я до сих пор... Прижимали в смысле, ну, идеологически? Как? Нет, ну, можно сказать идеологически, а в основном эстетически. Потому что вот у меня тогда был кумир Павел Кузнецов из «Голубой розы», символист. И мне нравилось писать вот такими локальными обобщенными цветами. На что учитель наша довольно способная мадам, живописец, подходила и говорила: ну, Карев, ну что вы раскрашиваете? Вы должны писать. И показывала, как я должен писать, вот там, все серыми красками, с рефлексами и все такое прочее. Поэтому, когда нас некоторые называли импрессионистами, я обижался и говорил, какие мы импрессионисты, мы уже как бы дальше пошли. Нас уже вот эти нюансы, вот этот полинейр, он нас не интересует. Ну и, собственно, конечно, за дипломом мы получили не самые высокие оценки, но нормальные, в том смысле, что положительные. Ну а дальше вот что делать дальше? Это был очень большой вопрос, потому что поступать как вот отличники нашего училища в Суриковский или в Репинский, да, художественный институт, это даже это была не мечта, а это просто была запретная зона. Почему? Для нас сложно? Внутренняя запретная зона, потому что это вот эта академическая порча, так сказать, продолжается, вот той, которой мы коснулись только в училище, там можем сполна хлебнуть. Поэтому... Какой же тогда был выход? Выход, ну вот, либо художественно, вот эти вот производственные, так сказать, институты, ну, вроде Строгановки или Мухинки, либо вот, скажем, полиграфический институт. Там было художественное такое производственное отделение. Ну, вот. И как раз... Это иллюстрирование книг? Да. Это иллюстрирование книг, плакаты, вот все, что касается печати. Художественное оформление печати, по-моему, назывался этот факультет. И мы решили попробовать, хотя документы у нас не могли принять, даже не должны были принимать.
И мы попробовали в Строгановку, нас не приняли, потому что после окончания училища надо было проработать 2 года. Стаж должен быть. После этого можно было поступать в вуз на общих основаниях. А после школы, пожалуйста, можно. Поэтому некоторые заканчивали школу, вот как Кадочников, и поступали уже как школьники, скрывая пребывание в училище. Тем более, что в книжках нигде это не писалось, трудовых. Решили просто попробовать и приняли документы. Ну, мы так сказали, что, знаете, мы вошли в число 25%. Был такой ход. То есть иногда не ставят 5, нет красного диплома, но есть вот этот вот процент лучших учеников. Ну, просто не успели документы подготовить. Ну, говорят, хорошо, поступайте, документы потом принесете. Ну, понятно, что ничего бы все равно не получилось, но попробовали. Вот в полиграфический институт вместе с моим тоже корешем, и с которым я вместе учился в художественной школе, с Исоевым Валерием, царство ему небесное уже. Вот мы попробовали. И жили вот как раз тогда в одной комнате, и еще с нами жили 2 человека, в том числе и Шенрак. И именно вот там я научил его играть в шахматы. Удивившись, что он не знает, как ходит конь. Вы его заразили сильно, потому что... И у нас пошел такой шахматный турнир, и он так увлекся, что до сих пор, по-моему, это его не отпускает. Это передалось детям и дальше. Меня это волнует. Меня отец научил там 4 года передвигать фигуры, но мне эта игра, ко мне она не пристала, я бы сказал. Время от времени я туда ныряю и с большим удовольствием выныриваю. Нет у меня, этой болезни у меня нет, другие есть, а этой нет. И, соответственно, не сдал. Ну, там мы какие-то положительные оценки получили, я 1 отрицательную, там мой друг 2 отрицательных. Ну, понятно, что это надо знать, что требуется. Мы свое предлагаем, а там другое ожидают. И это вполне естественно, это не обескуражило, единственное заставило задуматься, а что вот куда? Сюда, что ли? И тут вот, когда я приехал в Грозный, и стали мы тут работать вместе с Валерием Сысоевым в художественном фонде, ну, прочувствовали вот эту оформительскую атмосферу, которая, ну, просто душит и глушит, и я не знаю, как и что. Хотя, в принципе, можно было выбрать время и там самостоятельно работать, но что-то мне все-таки не очень нравилось. И в этой оформительской работе, и в атмосфере самого фонда.